Пошла. Растущая влажность, барометры на ворот падают, и если верить всем приметам, пора выходить на улицу, потому что сегодня в первый раз вечером, где-то примерно в 10:30, впервые за всю историю с неба будут падать мужчины. Это мужицкий дождь, аллилуйя, дождь из мужиков. Эй, мужицкий дождь, аллилуйя, дождь из мужиков. Эй. Повторяю. Растущая влажность, барометры наоборот падают. И по всем приметам пора срочно выходить на улицу, потому что сегодня вечером впервые, где-то примерно в 10:30, впервые за всю историю этой планеты с неба начнется мужицкий дождь. Приготовились? С неба падают мужики, аллилуйя, это мужицкий дождь. Эй, и я тоже пойду на улицу, чтобы промокнуть там под этим мужицким дождем. С неба падают мужики, аллилуйя, мужицкий дождь. Очень разные мужики падают: высокие, блондины, брюнеты и худые, брутальные, выносливые, сильные, скупые. Господи, благослови матушку природу. Она, между прочим, тоже одинокая женщина. Она доставила нам радость. Она взяла в небо свои руки и сделала то, что давно уже пора было сделать. Она научила всех ангелов, приказала им искать все небо, чтобы каждая нормальная женщина смогла найти своего самого лучшего мужика. Сейчас будут падать мужики, аллилуйя, дождь из мужиков. Эй, дождь из мужиков, аллилуйя, мужицкий дождь. Эй, мужицкий дождь, аллилуйя, мужицкий дождь. Эй, мужицкий дождь.